пустынном перекрестке 3 безымянных дорог Хаку путнику встретилась женщина, на каких говорят писаная красавица. Но что-то тревожное во взоре у нее отметил Хак. Глаза у женщины горят разными цветами, списаны с 2 совершенно разных портретов, кисти 2 разных мастерств художника. Неподалеку от нее он увидел 2 ее ребятишек, сидящих на камне. Одним был мальчик с волосами черными, со цвета спелой ржи, а другим дитя была девочка с волосами черными, как смоль. Только усмелился заговорить с ними Хак. Упредила женщина: умоляю тебя, добрый молодец, сядь за каким-нибудь камнем и получишь объяснение всему. Он только, как женщина сказала, он мелькнул в стороне, куда женщина взглядывала. Пыль дорожная, поднимая все ближе и выше. Как он сел, веками смотрит, и первая лошадь с богато разукрашенной белой каретой примчала светловолосого мужчину. Едва остановив лошадь, вскочил, упав к ногам женщины, встал, поцеловал, обнял затыгала мальчика и показал рукой куда-то вдаль, туда, откуда только что он примчался. Женщина покачала головой, и Хак сразу понял, что с этим мужчиной она ни за что никуда не отправится. Светлоголового красавица забегал между ними, страстно размахивал руками, но женщина была непреклонна. Она твердо покачала головой, и Хак в сердцах вскочил. Светловолосый мужчина вскочил в сердцах на карету, стегнул лошадь так, что было однозначно. Не успела и пыль рассеяться, как примчала 2-я карета. Такая же, с черным лаком, разукрашенная черным лаком, примчалась черноволосого мужчину. Он также остановил лошадь, упал к ногам женщины, но встал, расцеловал женщину и показал рукой, что предложив уехать с ними туда. Печально взглянула женщина на дочь и твердо покачала головой. И было понятно, что с этим мужчиной она никуда не отправится. Не успел и след остыть, как после 2-го любящего сердца. И по другой, 3-й дороге идет другой мужчина, пеший. Он был непримечателен на вид, но и выглядел бледнее. Но чем ближе был его шаг, тем быстрее он шел. Потом
Он стал еще быстрее и быстрее идти, потом побежал, где сила таилась, кинул женщину на руки, а потом двух ее ребятишек на два своих окрыленных плеча. И пошли они по третьей дороге, по третьей дороге и все четверо, озаренные счастливыми лицами, пошли по третьей дороге с улыбками в будущую свою светлую даль.